А что развалился? Ассамблею звон? Не признал, Василий Андреевич. Не для того нас государь воеводами ставит, чтобы мы честь своих забывших дружков признавали. Дружками-то мы с тобой, князенька, никогда и не были. Сие ты соврал. Что ж, до чести, то ежели ты, суда не дождавшись, мне еще такое скажешь, костыля не пожалею, изувечу. Чина моего меня еще никто не лишил. А потом помни. Подойди. Ты и есть Рябов Ивашка. Рябов, ну не Ивашка, а Иван Саватеевич. Шкаков, станешь покойником за свои добрые дела. Того и тебе не миновать, воевода. От могильное зелье для князей не открыто. Как же тебя и такого гордого да шведы купили. Убрать отсюда! Вон! Все вон! Да и чего просил, ты меня не признал ли я тебя? Как не признать? Помню. До озера. Иные наши бытности. По бытностям ты гораст, князенька. В те нежные годы наушничал. Ныне вижу, за стенки тянешь. Полно, Сильвестр. Пустяки городишь. Многое было. Осталось так, что я правее вас. Я от молодых ногтей всех подозревал. Верно делал. Да уж куда верней. Ты зря ругаешься. Ты нынче узник, я воевода. А случись на мое место встать, облобызал бы ты меня? Нет, не облобызал бы. Но и к Прозоровскому бы с утешениями не езживал. И о том вы здесь ведаете? И о том ведаем.